Значит, Мондео 3 2.0 TDCi. Был стук форсунки был. Что мы сделали? Мы взяли нормальную форсунку одну, хорошую, с нормальным мультиком и с нормальным распылителем. Новый распыл, новый мультик. И начали по очереди подставлять в каждую камеру сгорания. Там на двух форсунках был перелив на максималке и перелив на предпрыске. Вот. Те, кто понимают, понимают, кто не понимает, пишите комменты. Вот номер форсунки. И да, вот наш стаканчик, вот такой он был. Первая был перелив и четвертая. Но мы поменяли еще третью, потому что в максималке был перелив. Вот. И нашли причину, что, значит, стук ушел меньше стал после, как мы поставили третью. Поменяли в третью, потом четвертую. И в первой поменяли, когда уже поставили форсу хорошую на первую, все пропало. Мы эту форсунку оставили на месте, эту форсунку мы вытащили. Вот форсунка, которая переливает больше всего. Санечка, а ну покажи тут еще раз тест-план. 0738. Там форсунка. 0738, там они просто писали не 1, 2, 3, 4. Вот видите, вот циферки 0738. Ну, Сань, покажи тут. Первая, да. Первая тест-планом. Она была вот в таком вот режиме. Перелив на максималке, на средних и на предпрыске. Поменяли, вот форсунку мы в руках держим, так это было проблемно. Из-за нее после нее стук. Поменяли ее, стук ушел. То есть форсунку взяли хорошую и подставляли по очереди на каждый цилиндр. Выявляли, когда стук уйдет. Стук ушел. Все. Рекомендую делать таким вот макаром, если вы в гаражных условиях. Не на СТО. Да, Санечка, зайди, пожалуйста. Тут сейчас сокатит натяжитель. Сокатит. Лязгает. Надо менять натяжитель. Сань, ну погазуй чуть-чуть. Все, стука нету. Натяжитель под замену нужно. Там он ремень лязгает и тарабанит, короче говоря. Так что этот метод применяйте. Хорошая форсунка, подставляете по очереди на каждую порцию. Все, всем пока. Удачи, всем всех благ.